Заседание суда по делу о защите чести, достоинства и деловой репутации журналиста-учредителя информагентства Аяшара Нисфы Аршба продолжилось серией вопросов ответчика и истца друг к другу. На истце лежит время доказывания распространения информации и сведений, порочащих честь, достоинство и деловую репутацию. Вопрос. Скажите, пожалуйста, какие порочащие сведения, порочащие ваши честь и достоинство, содержится в информационном сообщении СГБ, потому что это является предметом иска. В тексте самого искового заявления был отображен данный момент, где мы отвечаем на ваши все нынешние вопросы. Говоря о том, что информация не соответствует действительности. Не надо иметь много дипломов, не надо быть лингвистом, чтобы понимать, что для любого человека, чьи нематериальные блага затрагиваются, любое распространение информации, не соответствующей действительности, порочит. А для того, чтобы определять это, еще раз повторюсь, нужно специальные познания иметь. Поэтому на сегодняшний день мы со своей стороны выполнили все для принятия иска к производству. В случае, если ответчик не согласен с данным решением, у него было право обжаловать определение о принятии. В ходе предыдущего заседания представитель СГБ Аполлон Жваня отказался отвечать на вопросы о разрешении на выезд в Грузию, которые якобы запрашивала Нисфа Аршба, сославшись на то, что эти документы засекречены, и ответить он сможет только в рамках закрытого судебного процесса. В связи с чем на документах, которые я якобы подавала в СГБ, либо мне отвечала СГБ, в том числе обоснованный отказ, так формулировали вы в своем сообщении, получил гриф «секретно». Мы не заявляли, что на этих документах, которые вы заявляли, имеется гриф «секретно». Мы заявили, еще раз уточняю, что будут представлены документы. Я же уточнил, какие именно документы будут представлены. Почему те документы, которые мы намереваемся касаются меня. Да, где непосредственно касается, почему эти документы имеют соответствующий гриф, комментировать я не могу. То есть тот орган, который поставил на них гриф, они уже по факту с грифом секретным. Соответственно, чтобы мне представить как представителю службы в рамках судебного заседания, с этим было связано наше ходатайство, чтобы я мог представить эти документы. После того, как вопросы у истца и ответчика друг другу закончились, судья Белла Хасая задала ряд уточняющих вопросов. В том числе она спросила у Нисфы Аршба, встречалась ли она с представителями СГБ после публикации Аяшара, кто был инициатором и о чем шла речь. Инициаторами встречи были сотрудники службы государственной безопасности, вплоть до заместителя председателя службы государственной безопасности. Разговаривали мы совершенно спокойно, то есть наручники на меня никто не одевал. Беседы были очень корректные. О том, что моя информация за 12 число была недостоверной, такого разговора не было. Весь диалог крутился только вокруг источников информации. И во время вот такого нашего разговора, который все-таки оказался допросом, я спросила, что, слушайте, если там какая-то проблема есть, а вообще есть проблема, сказали, собственно, ее нет. А тогда в чем суть? Там не совсем все достаточно верно. Это такая была трактовка, но что я предложила, что если что-то там неверно, вы можете дать текст опровержения, я его с удовольствием опубликую. Это было на следующий день после опубликования моего материала, то есть после 12 числа. Судья Белла Хасая спросила также представителей ответчика, что им известно о встрече Нисфы Аршба с представителями СГБ. В службе госбезопасности ввиду того, что эта информация была дезинформацией, а юстиция настаивала на том, что есть какие-бы источники. Скажите, какой был разговор? Разговор был об источниках информации, о которых юстиция, конечно же, не могла предоставить. Проводились ОРМ по поводу источников. В силу того, что обстоятельства, или информация, которая была предоставлена юстицией службе госбезопасности, она подтвердила
позицию о том, что никакого источника информации у юстиции для написания этой статьи не было, ОРМ прекращены. Судья спросила у сторон, какой порядок исследования доказательств будет применен, есть ли свидетели. Представители обеих сторон отметили, что хотят начать с исследования письменных доказательств. Адвокат Жанна Шинкао обратилась к суду с ходатайством об истребовании ряда документов. Полный пакет, поданный истцом в СГБ для получения пропуска на пересечение государственной границы Республики Абхазия через КПП «Ингур» с целью выезда из СА на территорию Грузии за 2024 год, обоснованный отказ Службы государственной безопасности в получении пропуска на пересечение государственной границы через КПП «Ингур» на территорию Грузии, информацию о наличии гражданства Грузии у истца Ашбы Нисвы Дарисмановны, информацию об участии в Отечественной войне народа Абхазии в 92-93 годах на стороне Госсовета Грузии гражданина Кикиридзе Резы Шаловича, материалы проверки в отношении истца Ашбы Нисвы Дарисмановны с 2020 года по настоящее время, в том числе материалы проверки при трудоустройстве Ашба в Министерство обороны Республики Абхазия, копию письма, направленного в СГБ в Министерство юстиции о нарушении СМИ Аяшева закона о СМИ, копию подписанного должностным лицом Службы государственной безопасности документа, на основании которого пресс-служба СГБ подготовила, опубликовала информационное сообщение от 16 августа 2024 года на официальном сайте ведомства. Информацию о наличии гражданства Грузии у адвоката Габилай Инги Геноевны 2 марта 2008 года, представивший ордер за номером 29 от 11 апреля 2025 года для представления интересов ответчика СГБ в Сукумском городском суде по данному делу. Адвокат Фрида Лазба выступила против удовлетворения ходатайства. Часть, как опубликовано, там, как пресс-служба опубликовала, но я думаю, это вполне нормально запросить такую информацию. Но все то, что касается гражданина Кикиридзе, гражданки Габилая, то, что касается участия и неучастия в войне, гражданства, нету этих сведений вообще в этом информационном. Какое это имеет отношение к этому информационному письму, вообще не ясно. Судья Белла Хасая удовлетворила ходатайство частично. Истребовать из СГБ Республики Абхазия следующие документы. Полный пакет, поданный суду для получения пропуска на пересечение государственной границы Республики Абхазия через КПП «Ингур» с целью выезда истца на территорию Грузии за 2024 год. Так, можете записывать. Обоснованный отказ СГБ в получении пропуска на пересечение государственной границы Республики Абхазия через КПП «Ингур» на территорию Грузии. Так. По поводу лингвистической экспертизы не заявляется. В остальных пунктах истцу отказано. Следующее заседание с учетом 10 дней на истребование документов и занятости участников суда назначено на 12 июля. Надежда Боровикова, Инна Лагухава, Абаза ТВ.